Thank you so much, dear President Biden, dear leaders, dear our friends. I'm grateful to all of you for your unity in protecting lives. We previously gathered at the NATO summit in Vilnius to strengthen our defense cooperation. We do value the G7 Security Declaration and the 26 bilateral security agreements, which fortify us all. And now more than 30 countries and the EU have agreed to the declaration, truly strong declaration focused on rebuilding Ukraine after the hostilities. This is a shared commitment to help rebuild Ukraine and support our path to the EU. It involves coordinating recovery efforts through the Ukrainian donor platform, ensuring that our joint ideas become a reality. And it's crucial that this support becomes tangible this year. That's why additional financing resources are planned by the end of the year, with access to 50 billion in immobilized assets from the aggressor state, Russia, which brought this war upon us. This reflects our shared vision of life. We protect people and we ensure that people have the opportunities to live. And it is absolutely justified that those who help us withstand now will be the first to benefit together with Ukraine from the large-scale reconstruction. Security and prosperity are entirely intertwined, and one cannot exist without the other. Sadly, throughout history, wars have too often shattered the destinies of generations, lasting a few years, but poisoning lives for decades. Together we can prevent this now. We must not leave behind ruins that would spread resentment and bitterness after this war. This task can only be achieved together. After the devastating Second World War, the Allies launched the Marshall Plan, which gave peace the strength to become truly lasting. And today we are laying the foundation for a similar architecture of recovery, one that will promote peace for Ukraine and all of Europe and the general welfare. I thank President Biden and all you, France and Italian Prime Minister Giorgia Meloni, for their supporting in organizing today's meeting and for their unwavering leadership in protecting our lives. Thank you all, my friends, and I am confident life will prevail. Thank you. Слава Украине! Подразделения группировки войск «Север» нанесли поражение формированием 21-й механизированной, 57-й мотопехотной бригад, 36-й бригады морской пехоты и 113-й бригады территориальной обороны в районах Барила, Липцев, Волчанска и Волчанских хуторов. Отразили три контратаки штурмовых групп 82-й десантно-штурмовой бригады вооруженных сил Украины. Противник потерял до 120 военнослужащих, 3 танка, боевую машину пехоты, 4 автомобиля, 2 122-мм боевые машины и реактивные системы залпового огня «Град», 152-мм орудие Д-20, 5 122-мм гаубиц Д-30, 105-мм орудие М-101. Подразделения группировки «Запад» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 28-й, 116-й механизированных бригад, 115-й бригады территориальной обороны в районах Купинска, Богуславки, Колесниковки, Кругляковки и Лозовой. Отразили три контратаки штурмовых групп 66-й механизированной бригады.
Потери противника составили до 390 военнослужащих, 10 автомобилей, 2 боевые машины РСЗО «Вампир», 2 гаубицы М-198, самоходная артиллерийская установка ЭС-90 «Брейвхард», 2 гаубицы М-777, орудие Д-20, гаубица Д-30, орудие М-101 и орудие Л-119. Уничтожены 2 станции радиоэлектронной борьбы и 4 склада боеприпасов. В результате решительных действий подразделений южной группировки войск освобождены населенные пункты Острая и Григоровка. Нанесено поражение формированием 24-й и 54-й механизированных бригад 119-й бригады территориальной обороны в районах Николаевки, Константиновки, Курахова. Противник потерял до 835 военнослужащих, 7 автомобилей, 2 155-мм гаубицы М777, 155-мм гаубицы М114, FH70, 2 152-мм орудия Д20, 122-мм гаубицу Д30, 105-мм орудие М119, станцию радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и станцию контрбатарейной борьбы «АнтиПиКю-50». Уничтожены 7 складов боеприпасов. Оперативно-тактическая авиация беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации нанесено поражение объекту энергетической отрасли, центру радиосвязи, цехам производства и складу беспилотных летательных аппаратов, а также скоплением живой силы и военной техники противника в 153 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты 4 управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 14 реактивных снарядов «Химарс» и «Вампир», 31 беспилотный летательный аппарат самолетного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 23-й механизированной бригады, 116-й, 118-й бригад территориальной обороны, 12-й бригады Национальной гвардии Украины в районах Клебан, Бык, Горняка, Зарянова, Щербиновки. Отразили 10 контратак штурмовых групп 25-й воздушно-десантной, 59-й мотопехотной, 68-й егерской, 100-й, 151-й механизированных бригад ВСУ. Потери вооруженных формирований противника составили до 580 военнослужащих. Боевая бронированная машина, 4 автомобиля, 152-мм самоходная артиллерийская установка «Акация», 452-мм орудий Д-20, 152-мм гаубица «МСТАБ» и 2 122-мм гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение формированием 33-й механизированной, 58-й мотопехотной бригад, 118-й бригады территориальной обороны в районах Новоукраинки, Зеленого поля и Золотой Нивы. Отразили 3 контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады и 110-й бригады территориальной обороны. Противник потерял до 135 военнослужащих, 3 автомобиля, гаубицу ФАШ-70 и самоходную артиллерийскую установку «Цезарь». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике 128-й десантно-штурмовой бригады, 35-й, 37-й бригад морской пехоты, 124-й бригады территориальной обороны в районах Жеребянок, Веселого, Ивановки и Херсона. Потери ВСУ составили до 30 военнослужащих, 3 автомобиля и 2 152-мм гаубицы МСТАБ. Уничтожен склад боеприпасов. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.